Мы спустились, я хочу вам показать, откуда я спустилась сейчас, а там мы еще там шли, да, но там уже я видео сделала. Вот эту гору я там вам снимала. Вот смотрите, вот этот зигзаг я прошла полностью весь, там где-то вдалеке идут старички, я сейчас их сниму, поймаю. Туля, веди. Давай. Ай, не, слезятся глаза, подождите. А, вот, смотрите, вот только что я там недавно шла. Видите, вот там два чудика идет где-то высоко. Да, я их сейчас вижу. Надеюсь, камера поймала их тоже. Вот такой зигзаг мы сделали, и вот добрались до туда, до самой верхушки, и там мы дальше еще пошли вверх. Да что такое-то у меня? Глаза слезятся. И вот тут все это мы прошли сейчас вниз до воды. Не могу. Ребятушки, не могу вообще. Вот такую гору мы поднялись, понимаете? И там еще дальше. Блин, у меня руки вообще просто как будто пленка. И вот, да, вот еще, вот нам нужно идти сейчас, вот здесь. Но уже более-менее так все-таки не так страшно. Questa cosa io mi ricordo. Non è lontano siamo. Что-то у меня начали глаза слезиться, блин. Слушайте, давай, идем. Вот, короче. Ну, тогда я сейчас поснимаю, раз уж начала снимать. Вот, хотела показать вот этот путь, который я прошла, да. Путь просто невероятный. Вот здесь вот проходила. Вот это тоже дороги, тоже мои. Я тоже про них прошла. Вот, все. Вот это все, что вы видите, эти дорожки, зигзаг, это все я прошла. Все, спускаюсь. Здесь, смотрите, тоже стена, видите, стена. Здесь мы примерно где-то на 2300, наверное, я думаю. Где-то, вот. Сейчас я вам поснимаю, тут что-то я там вам поснимала, но потом я понимаю, что ему нужно, как бы, там, он боится трафик, вот, не хочет застрять, поэтому я спускалась, сконцентрировалась и не стала снимать, хотя там мармоты, две были мармоты такие жирненькие, черненькие, хорошенькие, и даже одна пищала, то есть если бы я продолжала снимать, то я смогла бы их заснять, но тогда бы мы еще там спускались бы не знаю сколько, вот, поэтому... Да что такое, у меня какая-то аллергия на что-то, на мармоты, что ли? В общем, все, сделала это дело, сейчас осталось еще вот тут. Ну, кстати, когда мы поднимались, вот этот путь, он очень тяжелый, на самом деле, подниматься мне был. Я сделала за час, он говорит, вот когда мы до Бивио, до этого дошли, Бивио это вот здесь где-то вот разделение на дороге, где-то вот здесь, где большой камень примерно, вот тут. Вот, это... как сказать, там начинается уже вот это вот в гору. Вот прикиньте, вот просто вот такую гору поднялась. Вот. И там еще дальше, да. То есть этим не ограничилась. Там я на 2900 поднялась, а потом еще на 3139. Вот эту, кстати, штуку от машины до сюда я сделала за час. Это было очень долго, он говорит. Но там еще были коровы, очень большие стада коров, через которые прям нам нужно было проходить. Ну, блин, почему-то я стала их бояться, не знаю почему. Вот. Потому что проходить через стадо, ладно, одна коровушка. Они мне нравятся все, ну блин, проходить через стадо коров, это, конечно, тут наши вот. Посмотрите, что? Зачатки домов. Там стены везде, видите? Вот. Так, ну все. Ой, он уже нифига себе попер. Блин. Здесь надо тоже, кстати, очень аккуратно ходить. Оп, смотрите, да? Что это вообще? Что это? Как не зачатки домов. Посмотрите, да? Видите, как стена. С одного края начинается, да? И с другого. Смотрите. Вот, пожалуйста. Фу, вот. Короче. Поснимаю сейчас здесь, потому что, ну вот, посмотрите, мой подвиг. Ребятушки, сейчас уже начинаю как это, господи, ощущать подвиг. Блин, ну как же он далеко пошел. Невероятно. Вот тут наши уже рефуджио. А у него какой-то свой путь. Там, кстати, очень сложно сейчас тоже будет, блин, идти. Лучше пошел нормально, как все люди нормальные ходят. Слышите? Это мармота.
так вот орет. Я даже видела, по-моему, ее бегущей. Вот она орет вот так, свистит. Класс, да? Мармоточка сладенькая. Ну, слава богу, услышали. Хорошо, что я видео включила. Блин, он уже еще погнал-то. Не знаю. Масей Мато. Как я вообще к нему приду, я не понимаю. Вот так надо идти. Через поле. Да, я помню, что мы через поле шли. Ну, блин, я же не знаю, вот он сам мне говорит, там, ногу нужно обязательно ставить, ну, внимательно. Потому что это, тут могут быть дырки, особенно на таких вот прямых. А сам он ушел от меня, ускакал, блин. Петушки, вот там я была, вот там я была. Это дорогого стоит, дорогого, конечно. Шикардос, шикардос. Вот. Это вот наша атомная электростанция линия. Ну, вот я раскричалась. Блин, вот иду, вот, типа, как по минному полю, вот правда. Вот если бы я уже не прошла, я бы никогда в жизни больше бы, ну, не пошла бы одна. Никогда в жизни бы. Но так как я вроде уже прошла здесь, и ничего не случилось со мной, то я пройду. Вот. Кстати, когда он меня одну оставлял и уходил, очень быстро получалось, что уходил, мне всегда слышались голоса. Всегда. Хоть ты тресни. Сзади. Я даже не один раз обернулась. Неоднократно. Вот. Фу. Скорее всего, здесь надо идти. Не знаю, здесь, наверное. Ай-яй-яй, как ноги болят, вы даже не представляете. Каждый мускул, каждый мини-мускул на ноге, на ногах просто невероятно болит. Блин. Смотрите, наша ржавчина. Это грибок, видите? Смотрите, красотища, да, какая. Слышите? Кричит. Фу. Сейчас, блин, такая скорчатоя будет, что ее... Скорчатоя это когда срезаешь. Фу. Ай, ребятушки. Смотрите, какие вибрации, да? Смотрите. Вот эту белую штуку я помню. От нее потом недалеко. Коровушек-то, понимаю, уже увели. Хотя фиг знает. Блин. Террасы такие, видите? Ой. Фу. Обратную дорогу я не буду снимать, потому что я сняла уже подъем, и хватит. Мы там такой хэви метал там поставил. Блин. Блин. Посмотрите, какое расщепление, да? Видите, тут тоже. Вот что это? Кучка приготовлена для дома. Там еще будет, кстати. Тут как жушка, как будто, да, кстати. Фу.
Сейчас будет последний рывок, короче. Ноги мне можно на полку вообще складывать. 100%. Вот. Отстегивать, блин. И складывать на полку. Посмотрите, да? Рыжевое образование, видите? Огромное. И тут жижевое образование коровки, да? Ну, что я хочу вам сказать. Никакой гипоксии у меня не было. На 3, значит, 139, да? Я не знаю, еще, во всяком случае, мне, я не знаю, как другим, но никакой гипоксии, никаких проблем с дыханием или там головокружения. Должно было все равно там, господи, когда трудишься, да, конечно, у тебя там дышишь как паровоз. Но вот, чтобы у меня кружилась голова, я не знаю, какие-то, я не знаю, должны быть признаки, да, гипоксии. Никаких. Вот. Поэтому надо, наверное, на 4 подниматься и смотреть, что там будет с организмом. Шикарно, да? Шикарный свет. Вообще просто каждая тень видна. Сейчас я тут наебнусь. Извиняюсь. Вот, посмотрите, вот что это. Кучка, видите, собрана. Вот здесь кучка из камней, чтобы вырос домик. Ой, да что такое? Посмотрите, опять жишка, да? Посмотрите. Какая, а? Интересно. Тут вообще, посмотрите, какие вибрации. Посмотрите. Вот. Ребятушки, сейчас вам покажу чугун, но ничего не буду утверждать. Ну как же без него? Мармота? Коровы, небось. Коровы, блин. Опять. Да что такое? Ой, как много их. Муки. E cosa che mi fai vedere? Вот она побежала. Ну, Лиса, però добрый По-моему, я взяла ее немножко, ребятушки. Жирненькая такая, хорошенькая. Целое стадо 5 коров, ребят, блин. Не знаю, я их боюсь, они такие хорошенькие, все такие сони, но я их побаиваюсь. Посмотрите, сколько их там, они сейчас еще и на водопое. Блин, водичку пьют. Как раз там, где нам идти надо. Ой, блин. Не выйдет там больше, нет? Не выйдет. Блин, петушки, все, ноги никакие. Здесь пропускаться это вообще. Ой, я немножко пониже опущусь. Бежала вот за этот камень, блин. Так дорожка-то здесь, блин. Блин, сколько коров. Обалдеть, ребята. Сейчас. А такие жирненькие, знаете, хорошенькие, такие толстенькие. Ай-яй-яй-яй-яй. Вот наши чугуны. Мы сейчас их обходим. Посмотрите, что это вообще. Он мне сказал, иди сюда и все, и не спрашивай. Какие-то чугунные изделия. Вот видите. Что они тут огородили, непонятно что, если это они огородили. Фу. Блин, здесь сейчас опасно, ребятушки. Блин.
Надо было палки засунула. Я ему палки отдала, потому что я снимать захотела. Блин. Ай, блин. Паркотовая. Слушайте, ну вот совсем недалеко от машины, и такое вот мучение еще предстоит. Вы представляете, как же меня чугун не может составить даже на 2000, да? Знаете, что его так наклонили, да, вот, если наклонили. Загон такой, типа, из чугуна. Загон из чугуна. Блин, вы посмотрите, сколько их. И все мучат. Фу. Ждут сейчас Наташку с распаренным мясцом. Ноги сейчас, знаете, как отбивная котлета у меня. Вот. Фу. Блин, 2 вольты. Да, два раза должны будем проходить. А, нету тут. Блядская вещь. Ай-яй-яй-яй-яй, мои ножки. Ой. Вот понимаете, все нормальные люди идут там, где надо, да? И только мы идем по какой-то херне. Sto dicendo che tutti gente normale vanno il sentiero normale. Solo noi che dobbiamo andare. У нас печь di scorciatoia. Блин. Ну, блин, как ноги болят. Это вообще, батюшки, просто. Ай-яй-яй. О, мама мия. Ой, не представляете, вообще ужас. Я чуть вообще предобрачном состоянии. Сейчас, честно говоря, мне кажется, даже мне корову не испугать, знаете. Ой, как ноги болят. Это вообще ужас. Мамочка. Так, ну на Лантанарте да мы. То меня сейчас с коровами оставит. Шикардос, да? Ой, блин, вот посмотрите, что мне надо проходить. Кстати, это вообще... Когда у тебя ноги уже никакие. Блин. Фу. Течет на минуте. Ну ладно, я сейчас включу другую. Пока-пока.